супер платье я нашла. Примерять его пошла. Платье-то не налезает. Мой животик в том мешает. Буду-буду я худеть. На еду нельзя смотреть. Но о бургере мечтаю. Прочь, скорее убегаю. Чтоб еду не повстречать, еду нужно прикрывать. О, за ширмой еды не видно. Запах меня догоняет, к еде снова возвращает. Хватит уж меня дразнить, ларек нужно откатить. И куда я покатился? Где ларек мой очутился? Датчик-сканер прикрепил, чтоб меня предупредил. Орк идет, определяем. Для него дверь открываем. Орк сосиску прикупил, клиент новый приходил. Лиса кушать приходила, что хотела, то купила. Идет львица, все, спасайся, ларек скорее закрывайся. Нет, не надо закрывать, буду овощи жевать. Я сестричку удивил, в платье бургер нарядил. Хватит тут мне танцевать, нам домой пора бежать. В телеге не могу остаться, хочу в лодке я кататься. Шалить, львенок, прекращай и из лодки вылезай. Плохо ты себя ведешь, с нами больше не пойдешь. Дождик поливает, и вода все прибывает, все утонет, вот-вот-вот, начался потоп. Вертолет к нам подлетает, орк жилеты нам бросает. Чтоб в воде не утонуть, всем жилеты натянуть. Но спасатель к нам попал, вертолет его упал. Все на крышу забирайтесь, от воды скорей спасайтесь. Волна высокая пришла, львенка в воду унесла. Львенок греб, что было сил, в магазин он вновь заплыл. В лодку мне пора забраться и немного покататься. Из магазина выплываю и котенка я спасаю. Это львенок подплывает, он крутой, он нас спасает. С крыш зверей я поснимал, лодку эту возвращал. Пиццу в магазине взял, вдруг рыбалку увидал. Чтоб последним не играть, решил пиццу обменять. Так быстрее поиграю. Раз и местом поменялся, к игре быстро приближался. Пиццу всем я раздавал, и к рыбалке я шагал. Орк еще не наигрался, но без пиццы я остался. Пиццу съел, еще давай, или в хвост опять ступай. Рыбка, рыбка, ты ловись, к червячку ты прицепись. Ловко я тебя поймал и в бассейн опускал. Чтобы рыбка могла жить, воды нужно мне залить. Трубу раз, разъединяю и бассейн заполняю. Пока рыбку я ловил, магазин весь затопил. Тут потоп, пора спасаться, пора всем нам выбираться. Папа Лев, вы не спешите, видео вот посмотрите. Львенок ваш трубу сломал, и потоп он тут создал. Вот, сачки скорее берите, рыбок всех назад ловите. Рыбок мы живых поймали и в аквариум пускали. Убирать? Нет, папа, бежим! В магазине мы гуляли, там рыбалку повстречали. Мимо нужно так пробраться, чтоб малыш не стал играться. Малыш рыбку увидал и ловить ее помчал. Львенок будет рыб ловить, мне же нужно заплатить. Малыш удочкой махает, рыбку ловко подсекает. Ведро рыбы наловили, приз попыт мы получили. Долго-долго я ловил, все призы я получил. Долго-долго игра длилась, вот и солнышко садилось. Львенка, чтоб домой забрать, нужно рыбок всех собрать. На магнит всех рыбок взяли, наконец домой попали. Рыбок в ванну запустил, спиннинг малышу вручил.
Кушать малыш не желает. Он к рыбалке убегает. Папа вдруг меня поймал, но в туннель я удирал. Чуток нужно поднажать, будем мишек мы жевать. Равновесие, орк, храни и меня не урони. Если мишек вы хотите, меня просто попросите. Вы ладошки открывайте, мармеладку получайте. Растянуть его хотел, и из рук мишка улетел. Тут мой мишка пролетал, в этот аппарат попал. Аппарат я тот включил, с мишки вату получил. Вот так чудо приключилось, ваты много получилось. Цветных мишек набросали, вату радугу создали. Вы вкусняшку разбирайте и скорее ее съедайте. Сладкого немноговато. Один мишка, одна вата. Я всех мишек вот достал, в аппараты запихал. Слишком много мишек было, вата всюду повалила. По тоннелям мы блукали, в офис чей-то мы попали. Папа в офис нас позвал. И жалеть об этом стал. Мы ему чуть-чуть мешали, документы разбросали. С водой кулер мы роняли, ноутбук потом сломали. Вдруг начальник появился, он на папу разозлился. Громко-громко он кричал, папу с офиса прогнал. Как там вкусно все жуют, бургеры там продают. Меня с работы увольняли, денег мне не отдавали. Хватит тут нам оставаться. Пора домой уж возвращаться. Папа, мы проголодались. Вместе мы сейчас пойдем. Фруктов много соберем. Фруктов много мы собрали и фантазию включали. Фрукты долькой нарезаем. Бургер с фруктов собираем. Вкусный бургер, просто класс. Угощайтесь все у нас. Да, конечно. Вот, возьмите. Орка им вы угостите. Бургеры мы раздавали и монетки получали. Начальник бургер заказал. Сюрпризом бургер я собрал. От укуса шар сдувался, без штанов вдруг босс остался. Некрасиво, уберите, платье новое найдите. Пусть их носит кто другой, этот стиль совсем не мой. Вот так чудеса бывают, платья по небу летают. Платье я догнать пыталась, но лишь пяка мне досталось. И куда все так спешат? На праздник все попасть хотят. Как красиво там внутри, мне без платья не войти. Как до дома нам дойти? Как нам лужи перейти? Знаю я, как все исправить. Девочек как в дом доставить. Вы в тележку полезайте, лист как зонтик применяйте. Лучше грязи не боимся, мы по ним на праздник мчимся. Я дойти бы не смогла, если плевица не везла. Плевица, ты не унывай, ко мне в кресло залезай. Тебя к себе я приглашаю, платье, львица, подними и сапожки ты сними. Каблучки я надевала, шаг ступила и упала. А, крепко пылесос держу, чистоту я навожу. Вау! Маме кто так помогает, тот вкусняшку получает. Вот тебе за старание мороженое. Йогурт вкус любимый мой. Ню-ню-ню. Посуду ты сперва помой. Если лень посуду мыть, посуду нужно удалить. Да-дам. Ты посуду перемыл, ты вкусняшку заслужил. Тарелки он не вымывал, он их за окно бросал. Нет, мороженое не дам, его сестре сейчас отдам. Молодец, дочка, держи.
Зачем посуду эту мыть? Мороженое могу стащить. Непростое это дело. Что же так затарахтело? А? Эх, мороженку забрали и на улицу прогнали. Что там в доме происходит? Ходуном чего он ходит? Львенок, жабу ты поймай и вкусняшку забирай. Я мороженое съедаю, жабку раз и накрываю. Мама так с сестрой упали, что с лягушкой мы взлетали.